Это волшебная история одной маленькой принцессы Елизаветы. Не надо счастья большего, поверь, чем то, которое мне небом дано. И в жизнь мою вошла и настежь дверь. Сегодня материнство радость я узнала. Твой первый вздох, как песня для меня. Твои глаза мне смотрят прямо в душу. Теперь, когда ты есть уж у меня, на свете мне никто уже не нужен. Принцесса, королева, дочь моя, ты лучик света в темном царстве будней. С тобой честнее, благородней я.